Олег, не первый раз замечаю, у вас кашель нездоровый. Курите? Николай Портнягин, не курю, никогда даже не курил. Веду достаточно здоровый образ жизни. Вот. Почему, почему иногда бывает кашель? Вот. Получается так, что я постоянно снимаю видео, и бывает так, ну, у меня слабое горло. Часто, если я там, не знаю, попью холодной водички, еще что-то, все, я начинаю прям сразу, горло у меня переболевает, начинаю кашлять и все такое. Вот. Плюс, когда ты много разговариваешь, много говоришь, нужно правильно распределять дыхание, да, и получается так, что вот когда ты много говоришь, у тебя пересыхает в горле, ты начинаешь немножко кашлять, откашливаться, да, то есть вот такие моменты, они, поэтому кажется, что я постоянно кашляю. На самом деле это не так, я кашляю очень редко, а вообще, когда не болею, так я вообще не кашляю. Вот, но вот бывает так, да, что когда вот сейчас много говорю, немножко нужно воды какой-то попить, да, потому что горле просто пересыхает. Просто становится достаточно, ну, тяжело так постоянно, да, вот говорить. Вот, поэтому не переживайте, Николай Портнягин, все, в принципе, неплохо, тю-тю-тьфу, чтоб не сглазить, так что все хорошо.